утро, товарищи! У микрофона ваш верный Алексей Громов. Заряжаем бодрость на весь день. Сегодня 20 октября, 8:30 утра. Если бы в прошлом году ты поменял работу, как я тебя и просила, если бы ты послушал Андрея Анатольевича и перевелся на другую должность, этого бы сейчас не было, понимаешь? Если бы у бабушки был хуй, она была бы дедушкой. Лена, как же ты заебала меня упрекать во всех грехах. Я? То есть ты хочешь сказать, что я виновата в том, что ты понабрал долгов, и мы сейчас едем к черту на куличике? Все, закрыли тему. Давай не присынь. Всем отличного дня и шикарного настроения. Погнали слушать! Там пиши на самом деле. Я всегда готов ответить. Даже если в проводах нет тока и не ловят сети. Мне осточертели мои качели. И я на самом деле всегда хочу ответить. И я, сидя на окне, ловлю губами сжатый воздух. Так, Антон, вот ключ. 22-я квартира, 3-й этаж. Вещи все разложи, телевизор долго не смотри. В приставку тоже долго не играй. Допоздна не шляйся, а то по шее получишь. Мы вернемся через пару дней. Вот немного денег, заполни холодильник. Все, Антош, люблю тебя.
Здорово! Извини, я не хотел напугать. Я увидел в глазок, что ты вещи заносишь. Подумал, познакомлюсь. Ты кем будешь? Я тебя не видел никогда. Внук бабы Мани, что ли? Понял, понял. Сходим погулять завтра после обеда? Лады, увидимся тогда. Чего тебе, малой? Ты не гуляй тут, опасно сейчас. Че, не слышал, что творится? Ну, короче, ближе к ночи из темноты выползает жуткий упырь. Весь облезший, дряблый, в язвах. Ползает он по городу, ползает, да где-нибудь на пустырях или в гараже притаится. И меняет голос на кошечку или собачку. А потом как схватит своими длинными грязными когтями, прокусит шею и утащит себе в пещеру. Да пещера еще так спрятана, что и... Ну, дело твое, малой, я предупредил. Гулять. Да я тебе говорю, Димон, если б я тогда не ушел в армию, я б сейчас в Москве жил, прикинь. Там бабки крутятся, братва на мерцах гоняет, а я б уже свой ларек с ведяками открыл. Ага, сейчас. Ты бы и в Москве также у гаража с пивком тусил. Только пиво там по 3 рубля за бутылку, а не по рублю, как наше. Не-не, братан, там другое пиво, не наше моча. Там импортное, типа Хейкен какой-нибудь. Я распробовал, ух, как слезы младенца, чистая зараза. Ты, блин, придурок, откуда знаешь, какие слезы младенца на вкус? Да это ж образ, ё-моё, поэтический. Тёлкам такое заходит. Ты, Димон, не сечёшь. Вот скажешь тёлке про слезы младенца, ух, и она уже у тебя на аппарате скачет. Ну да, сейчас прям все тёлки на районе тебе из-за поэзии трусы кидать начнут. Шекспир хуев. Не гони, братан. Я Светке с 6-й школы, между прочим, такое загнал. Она неделю за мной бегала. Правда, потом с Витьком кривым замутила, сука. Ага, пока ты дембель ждал, она полгорода обскакала. Лучше пей, пока пиво не выдохлось. Привет, мальчик. Чего тебе?
Все или еще чего? Так, с тебя 658 рублей. Здравствуй, ты же Антоша. Прости, пожалуйста, я не хотел напугать. Увидел, что вы с родителями приехали. Ты же покойной Марьи Федоровны внук. Да, помню тебя еще, когда под стол ходил. Я Алексей Васильевич. Можно. С Марией Федоровной очень хорошо мы ладили. Прекрасная женщина была. К сожалению, забрала ее старуха костлявая. Но ничего, зато внук, вон какой красавец вырос. Конечно, Антош, беги. Я в соседнем подъезде живу. Если помощь какая нужна или еще что-то, не стесняйся, Ритм времени на 103 FM. Добрый вечер, товарищи! У микрофона снова я, Алексей Громов. И это вечерняя викторина «Кто быстрее?». За окном темень, так что держите ухо востро. Первый вопрос. В каком году закрылся наш завод «Красный металлист»? Подсказка. Сагитайцы мечтали о новых «Жигулях». Звоните на 2 15 47. Приз, банка тушенки и билет на дискотеку в Доме культуры. Погнали! О, первый смельчак. Назови.
О, Антоха, здорово! Да ничего, во дворе заняться особо нечем. Ты-то куда путь держишь? Чё такое? А, Антох, ты не ссы, это Лёха Битков, 30-летний ребенок. Его так бабушки во дворе называют. У него с головой проблемы какие-то. Матушка его постоянно на улице ловит. Он безобидный, но ведет себя в натуре пугающе. А то. Слушай, предложение есть. Тут в паре кварталов есть заброшенный завод. От старшаков слышал, что там видели ночного упыря. Там пацаны с 6-й школы должны меня встретить. Диман и Андрюха. Вместе покараулим его. Поедешь с нами? Да, так я тебе и поверил. Ну и сиди тогда дома, трусня. В клубе Питер намечался шик, но Артем был вдруг совсем паник. Фотосет сорвался, как же так? Грусть накрыла, словно снежный флаг. Артем, зачем грустишь? Вместо снимков лучше отдохни. Закатай в бане ты душу всю. Пар горячий смоет грусть твою. Все готово, свет, улыбки, звон, но закрылся Питер, был урон. Камера молчит и кричат глаза. Где же кадры, что снял бы я? О, Антоша, здравствуй. Ой, Антош, можешь просто дядя Лёша, а воды почему нет? Так плановые работы, но они должны через 2 дня начаться, а не сегодня. Так что сейчас полезу смотреть, в чем дело. Да, Антош, было бы здорово. Ну вот, почти пришли. Тут что-то с трубой случилось. Капает, зараза. Так, ключ разводной. Антош, там ящик с инструментами рядом с полкой. Можешь глянуть. Антош, ты чего там, заснул, что ли? Давай ключ, дружище. А? Прямо сейчас? Ну, конечно. Конечно. Ты... Спасибо, что помог, Антон.
так понял, дружок. Мне просто нужно объяснить. Я тебя не обижу. Зачем мне это, а? Ты же хороший мальчик, Антош. Просто давай поговорим. Через дверь. Марья Федоровна ключик мне еще в 85-м дала. Ты же не знал, да? Не бойся, все хорошо будет. Я просто объясню. Где же ты, Антош? Думаешь, сможешь спрятаться? Не бойся, я просто хочу поговорить. Где же ты, Антон? Негде прятаться, Антон. Я не хотел тебя убивать, но ты не оставил мне выбора. Сейчас, когда впереди месяц, и каждый миг несет больше боли, чем раньше, становится ясно, что я ничего. Куда это ты? Ты думаешь, это из-за болезни, да? Что мне крышу снесло, когда диагноз услышал? Я просто... Да,
Было дело. И если бы не этот шум в газетах, никто бы и не узнал. Ментам было не до этих пропаж. Я потом долго держался. Даже думал, с меня хватит. Жил как все. Пенсия, поликлиника, шахматы во дворе. Но как только врачи сказали месяц, 2 максимум, я подумал, а что если попробовать еще раз? Нет, Антош, болен я был тогда, когда думал, что могу стать нормальным. А сейчас я просто такой, какой есть. Ты хороший мальчик. Жаль, что так вышло. Стоять, сука!